общем, сегодня едем на лыжах в лес. А что, сегодня лыжня, кстати, нормально, ничего не липнет. Такой морозец. Погодка такая неплохая. Съезжай, не падай только. О. Лыжи такие тонкие, так сложно съезжать на них. В общем, решили сегодня съездить в лес. Погода замечательная. Поедем на небольшие приключения. Взяли с собой сосисок. В общем, будет много интересного. Смотрите дальше. Не переключайтесь. Будем жарить сосиски. Сейчас, конечно, доедем до леса. Вован, ты каракатица. В общем, такие поля здесь у нас. Мы едем в тот дремучий лес. Вовчик, руками работай. Руками, на. Ты меня догоняешь, прямо. Володя настигает Володю. Кто выигрывает, тому вознаграждение сосиска. Жизнь вместо сосисок приз. Я согласен с Володей. Я пока лыжню разобью ему. В общем, мужики проехали. Сказали: ребят, вы палками не работаете вообще на лыжах. В общем, мы сегодня работаем только с селфи-палкой. Вот, смотри, что там написано, Алан. Смотри, наверх. Там что, снежный человек? Пойдем туда? Реально. Снежный человек. 11 лет. 11 что? 11 лет. 11 лет ему. Короче, ребят, снежный человек. Ему 11 лет здесь. Ладно, пойдем. Или он 11 лет здесь уже. Может, он 11 лет уже. Или 11 людей съел. Не? В общем, такая тема, ребят. Я не знаю, что тут будет. Они же в горах живут. Так, а здесь практически вон горы. В игру играют, в доту там. Вован, короче, верит всему просто, что я говорю. Существует снежный-то? Конечно, он существует, но тоже написано было: снежный человек, он там. 11 людей съел. Пойдем дальше, поплыли дальше. В общем, доехали до сюда, до такого места. База отдыха написано. Вон. Елка вон наряжена, смотри. Снеговик. Кто-то Новый год здесь праздновал, походу. Смотри, вот заготовочки вон это дровяные.
это? Народная тропа. 15 километров. Что, ну что с тобой надо? М? Давай тут что? Чего тут? Нормально, что? Ну, в общем, мы здесь, я думаю, что мы здесь, наверное, и останемся. Я такая. Куда что тут отдыхают? Чтобы лыжи не отсырели, надо их это... Так, а дрова там у нас же... Мы не наколем здесь дров. Но надо маленьких. Сейчас наберем день. Ну да, еще ломать. Надо все-таки что-то сделать, покушать, наверное, да? Там уже сегодня ездим далеко уже. Сколько мы? 15 километров проехали? О. Народная тропа, 15 километров, да? Посмотрим, что здесь такое находится. Здесь, походу, какой-то ручеек течет. Да, тут напилено-то. А, смотри, что вы сделали, чтобы пилить? Вот я не понимаю, как они тут... Вон пила. Нормально. Слушай, а сегодня что у нас по погоде? Смотри, По погоде у нас сегодня смотри, минус 7, что ли? смотри, что написано? Смотри. М? 8-я школа рулит. Кстати, карточка. Че, карточка? В смысле? Карточка. Фига себе. Ну да, карточка. Такая. Кто-то здесь банкомат, наверное, есть. Там же у нас все равно. Давай поддеваемся, дай лопату. Что? Это В общем, за дровами надо идти. Одевай ботинки свои. Так это ветер дует, и деревья так скрипят. Ты боишься, что ли, снежного? Да не бойся. Он тебя не тронет. Он мой друг. Скажу тебе по секрету. Дровишек. Немножко набрал. Сейчас будем жечь костер. В общем, вот такой мы сегодня костерчик сфарганили. В общем, пойдем за ветками сосисоны насаживать. Слушай, сделали палки под сосиски. Снега там много, блин. Вообще просто жесть какая-то. Скоро уже стемнеет. Да? Вот видите, вот Вова на ботинке. Вова на ботинке, он босиком сейчас стоит. правда босиком. Уже я стою на костре, а тут костер А? второй. Короче, вот так-то греется, как греется. Я в ботинках. Ну, долго мы разжигали его, конечно, надо. О, подержи. А. Погрей руки. Это что, ты костер, что ли? Чё? О, как тепло-то. О! На, ладно, держи. Держи, там ничего не будет. Я пожарь свои ноги, я потом буду без ножей, я буду борсоножей. Что он несет, ребят? Скажите, пожалуйста. Все, готов? Слушай, Володя, сосиски будешь, а? И солнце уже вон уходит, темнеет. Даже сгорел, ты вообще закрыл. Не сгорел.
такие у нас сосиски получаются. Взяли термосок. Ну и что? Все это тормосок. Сейчас будем пить чай. Солнце садится. Такой вот у нас тут столик. Все дела. Ну все, сосиски готовы. Давай, надо кушать сосиски, а то уже темнеет. Еще обратно ехать. В общем, сосиски, ребят, офигенные. Володя, нравится? Ой. С мазиком. Да. Да, на природе, конечно, это все получается намного вкуснее, чем дома, да? Ага. Ребята, тоже надо выходить в лес на свежий ветерок, потому что это же круто. Это же вообще круто. Жаришь такие сосиски или мясо, там, шашлык, например, вообще круть. Темнеет, темнеет. Надо уже собираться. Поехали. Что, будем тушить-то это? Ну что, как и говорилось ранее, для розжига одна искра нужна. Для его тушения один мужик. Вовчик, наелся сосисок-то? Сосисок-то наелся? Ну хорошо.